Всем привет! Сегодня у нас туторно вот такой вот мини-бэйби скинок. Так, сейчас я сделаю базу. Веселись, пока можешь. В другой раз таким, как ты, в этот дом не попасть. Нет, это не для него. Леграция нелегально хороша. Так, сейчас я сделаю базуку. Пришлось заниматься экзорцизмом. Экситус демонус, страшнус ужаснус, небоятус презракатус. Прошу тебя, позволь мне покарать Нордвеста. Ты ведь тоже их ненавидишь. Так, вот здесь нам надо взять голову Чекс. Ты какой-то слишком уж психованный. Хорошо. Здесь вот нам надо взять вот это вот лицо. Так, так, здесь пишем бэйби. Бэйби. И берем вот эти волосы. На пальце у меня не работает, поэтому берем вот эти. Так, здесь мы листаем и ищем вот эту вот кофту. Так, это не те. Так, здесь нам надо найти рукава. Не в том отделе. Вот здесь надо найти рукава. Вот здесь вот в розовом свитере. И берем вот эти рукава. Или не эти. В общем, берем эти. И теперь берем вот эти вот сапожки. Заходим сюда. Берем вот эти колготочки. Теперь заходим в шляпу. Подгружайся. Берем вот эти наушники. Бантик. Нет, вот этот бантик. И вот эту фату. Можно сказать, что вечеринка прошла успешно. Трехочковый бросок по всем мегам, Престов. Да, наверное, да. Тост? За семью, тост? Берем вот этот топик здесь. И идем в сумочку. Так, здесь мы берем вот эту подушку. И здесь пишем тоже baby. И здесь нам нужна вот эта вот куколка. Теперь мы пишем шавел. Потому что у меня на шаль не работает, поэтому шавел. И берем вот эту белую шаль. Теперь идем сюда и пишем baby. И нам нужна сосочка. Вот это вот. Вот это вроде. Да. Теперь нам нужны блески. Так, снова. Знаешь, почему эта комната заперта? Вот что я тут нашла. Все ужасные деяния моей семьи, запечатленные в картинах. Ложь, обман. И вот она я. Наврала тебе, потому что слишком боялась прикословить своим глупым родителям. Ты был прав насчет меня. Ладно, сегодня обойдемся без блесток. Вот такой скинок у нас должен получиться. Или нет? Сейчас проверим. Они только потому, что ты их дочь. А, нам еще нужна юбочка. И берем вот эту юбочку. Она недалеко от вот этой. Сейчас сюда надо добавить соску. Сюда. Вот такой у нас кино должен получиться. Как вам?